Вы на канале «Это вкусно». Сегодня я буду готовить куриные котлеты. Но это будут не просто котлеты, а очень сочные и нежные, хрустящие панировки из маленьких сухариков. Пожарские котлеты. Благодаря необычной панировке блюдо смотрится очень эффектно и получается очень вкусным. Как правильно приготовить панировку, я вам сейчас расскажу. Список всех ингредиентов будет в конце видео, а я начну готовить. И начну приготовление с сухариков для панировки. Я буду их делать из хлеба для тостов. Он нарезан тонкими ровными кусочками. Это очень удобно. А главное, что с тостового хлеба получаются нежные сухарики, несмотря на хрустящую корочку. Желательно, чтобы хлеб был не очень свежий, а хотя бы вчерашний. Корочки я с него срезала. Их, кстати, я тоже затем подсушу и измельчу. Получаются отличные панировочные сухари. Затем нарезаю хлеб на тонкие полоски толщиной примерно 5 мм. Затем из этих полосок нарезаю кубики. Получаются вот такие маленькие кусочки. Перекладываю их на противень и ставлю в духовку. Их нужно немного подсушить. 150 градусов 10-15 минут. Они не должны зажариться, а только подсушиться. Сухарики готовы. Дам им остыть. У меня на канале есть рубленые куриные котлеты. Видео вы можете посмотреть, кликнув по ссылке в правом верхнем углу. Подготовлю все для фарша. Для него я использую филе грудки и филе бедрышек в равных пропорциях. Еще для фарша мне понадобится обычный белый батон. С него я тоже срезаю корочку и заливаю его сливками. У меня сливки жирные, но можно использовать любые. В крайнем случае возьмите молоко. Обмакиваю батон в сливках со всех сторон, чтобы сливки впитались. Можно готовить фарш. Мясо нужно перемолоть на мясорубке дважды. Первый раз пропускаю через мясорубку только мясо, а второй раз к уже прокрученному мясу добавляю хлеб и мягкое сливочное масло. Самое время поставить рецепту лайк. Сделайте это, чтобы видео посмотрело как можно больше зрителей. Так вы поможете развитию моего канала. Готово! Фарш нужно приправить. Соль, свежемолотый черный перец. Больше ничего в фарш для пожарских котлет не добавляют. Ни лук, ни яйца. Фарш хорошо вымешиваем и при этом немного отбиваем. Если он получился плотным, то можно добавить немного сливок. Он должен быть очень нежным, но при этом не жидким. Чтобы удобнее было формовать котлеты, руки лучше смачивать холодной водой. Котлетки делайте небольшие, так как они затем облепятся сухарями и станут большими. У меня они весом примерно по 65-70 граммов. Можно набирать фарш ложкой, тогда они получаются одинаковые. Ложку я также смачиваю в воде. Котлеты сформованы. У меня на канале есть рецепт очень вкусных и сочных котлет по-киевски. Видео вы можете посмотреть, кликнув по ссылке в правом верхнем углу. Подготовлю панировку. Добавляю к яйцам 2 ложки сливок, соль, свежемолотый черный перец, размешиваю. Льезон готов. Обваливаю котлетки в муке, лишнюю муку стряхиваю, окунаю котлеты в льезон,
Затем опускаю в сухарики. И аккуратно прижимаю сухарик к котлетам. Таким образом получаются вот такие аккуратные ежики. Если где-то сухарик не пристал или отвалился, то можно аккуратно прикрепить его. Можно дать панировке немного подсохнуть. Разогреваю в сковороде растительное масло и добавляю сливочное. Выкладываю котлеты и обжариваю на небольшой мощности по 2-3 минуты с каждой стороны. Котлеты должны слегка зарумяниться, но дойти до готовности они не успеют. Перекладываю их в форму для запекания и ставлю в разогретую до 180 градусов духовку на 15-20 минут. Такие котлетки вкуснее всего свежеприготовленные, поэтому я всегда обжариваю столько, сколько мне нужно на один раз. Остальные котлеты я замораживаю прямо в панировке. А когда нужно, их можно быстро разморозить и приготовить. Котлеты получаются очень нежными и сочными внутри, с корочкой, которая благодаря тостовому хлебу получается хрустящей снаружи, но в то же время она не жесткая и не царапается. Для приготовления котлет мне понадобилось 500 граммов филе куриной грудки, 500 граммов филе бедрышек, 200 мл жирных сливок 20 или 33%, 200 граммов белого хлеба в фарш, 50 граммов сливочного масла, соль, черный перец. Для панировки 100 граммов муки, 2 яйца, 2 столовые ложки сливок, 400 граммов тостового хлеба. Вот такая вкуснятина получилась. Готовьте и наслаждайтесь. Мои любимые рецепты котлет смотрите в этом плейлисте. Понравился сегодняшний рецепт? Поставьте лайк этому видео и не забудьте подписаться на канал. Это вкусно!